Всем привет! Добро пожаловать на канал Art Love Freedom. Сегодня мы с вами будем рисовать фламинго. Поехали! Для начала сделаем пару скетчей. Намечаю основную высоту, рисую овал туловища и шеи. Добавляю деталей. Рисую еще одного фламинго, но с другим положением ног. Добавим новый ракурс. Рисуем овал туловища и восьмеркой выгинаем шею. Приступим к следующему листу. Тут я нарисую фламинго тоже, но уже крупнее. Отмечаю основные габариты. Добавляю восьмеркой шею, прорисовываю туловище в виде овала. Рисуем клюв и глаз. Что-то тут стало темно. Да будет свет! Заполняю фламинго основным розовым тоном, а кончик клюва черным. Светлые участки закрашиваю желтым и оранжевым цветом. А темные насыщенно розовым. Прорисовываю форму перьев. Если это видео было для вас полезным, ставьте лайки и подписывайтесь. И давайте рисовать вместе. Вот такой фламинго у меня получился. А как получилось у вас?